помощь. Что мы там стальки собираемся, стальки. Чего? Ничего вообще. Ух ты, ёпнула, глянь. Ой, ой, ой. Вот чуть-чуть бы ты сейчас проехал. Ой. Пап, ой! Ты охренел? Молодец. По московскому времени на Радио Рекорд двери открывает Рекорд Клаб. 9 вечера. Только лучшая клубная музыка от ведущих диджеев России и мира. Наш лайнап на сегодня. Алексей Ромео. Вот что это. Ебать! Сука! Это что, блядь? Нихуя себе. Там нету человека. Там просто нету человека.
Ебать, пиздец. Ох, цепануло. Давай. А вот, баба парковалась. Смотри. Это они так не сидят? Есть. Офигеть. Хорошо вырулил. Ебать, фура лягла. Надо сюда, Зай. Ебать! Я такой хуйни не видел. Ты это снял? Скорую помощь, да. Хорошо, что не перекинулась. Езжай. Ёба. Долбоёба кусок. Мозг енул. Значит, вам нужны фасадные панели Дёкер. Натуральная текстура. Гарантия 50 лет. Дёкер, как за каменной стеной. Компания «Экоград», улица Комплектовочная, 5, телефон 97 66.